шторм бушует, а пламя горит. Мы вместе сразимся с тенями. Безоблачное небо и звезды пути укажут дорогу к победе. Я рыцарем стану и помогу всем, кто нуждается в свете. Добром дорогу свою освещу и к финишу первым приду. Монкар, мечты твои сбудутся, не унывай. Вперед иди, не сдавайся. Педаль газа ты выжимай. С друзьями ты не расставайся. Монкар, ты к цели спеши. Волшебный дракон нам поможет в пути. Наша дружба сильна, а победа близка. Озарим этот мир отвага. На старт, поехали! Монкарт. Гонка легенд. Крылья ветра. Но это не все. Всем проигравшим ему он давал зерно хаоса. Зерно хаоса? Майкл, это было оно? Ты же его не взял? А? Нет. Сумрачный взгляд! Лео! Лео, ты цел? А? Если возьмешь зерно, ты станешь намного сильнее. У меня было плохое предчувствие. Это наш Майкл! Так что с этим зерном? Монстры под его темным влиянием становятся сильнее. Но чем дольше они его используют, тем больше вредят себе. Звучит опасно. Надо его остановить. Ага. У меня свои умения. Итак, наконец пришло время Кубка Ветра, где сильнейшие гонщики сразятся друг с другом. Да начнется турнир! В отборочном раунде 4 блока, и победители каждого проходят в следующий, как на турнирах. Получается, два сильнейших гонщика попадут в финал Кубка? Мы в блоке А. Мы с Робином в блоке Б. Мы в блоке В. Значит, с Майклом мы сможем сразиться, только пройдя финал. Думаешь, не сможете? Кау-кау! Сможем! Отборочный раунд блока А начнется через пару минут. Гонщики, прошу выйти на поле. Мы пошли. Удачи! Выиграй ради нас и принеси еды. Конечно, я принесу еды. О, а? Два гонщика, участвующие в гонке от блока А. Джин Хейс против сильнейшего со старта. Его противник — сильный претендент на победу в Кубке Рейден Вольт. А? Ты? А? А ты кто? Как? Мы вчера встретились. Не делай вид, что забыл. Я запоминаю лица только милых дам. Он знает, как потрепать мои нервы. Я поставлю его на место в гонке. Монкарт, на старт! Руда! На старт! Поехали! Вперед, драка! Вперед, Руда! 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 Он так не сможет удержать карт на треке. Джин и Драка когда-нибудь гоняли с таким сильным ветром? А? Никогда! Майкл!
Перьевая атака! Руда! Ты чего, Драка? Драка, на полную скорость! Не выйдет. Руда! Из-за ветра... Драка никак не может ускориться. Однако противнику это не мешает. Ты чего, Драка? Огненный шар! Говорю же, не выйдет. Как так? Вот печаль. И что делать? Опять этот ветер! Из-за внезапной перемены ветра шар просто сдуло с пути. Ну ладно. Трансформация! Мегароид! Мегароид Драка! Хм, и это мимо. Драка! И снова. В этой гонке перемены ветра мешают атакам Драга. У меня свои умения. Наверное, раз он может управлять ветром... Наверное, он использует силу хаоса. Силу хаоса? Ну что, поиграем с ними? Руда, трансформация, Детроид! Руда! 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 Драга! Обошлось. Я думала, он упадет. Руда! Драка! Вернись на трек! Руда, хватит разминаться. Получай! Перьевая атака! Руда! Берегись! А теперь у вас не вышло! Как знать. Что? Драка! Ну что, закончили? Ух ты! Похоже, что у нас есть победитель! Финиш! Победил Рейден Вольт! Да, молодец! Неудача! Мы проиграли! Легкая победа для Рейдена! Он с легкостью проходит дальше! Не верю, что Джин проиграл. Майкл? Выпытаем из него правду! Лаура? Я уверена, что он использовал силу хаоса в гонке! Это нечестно! Это против кодекса рыцаря. Похоже, будет весело! Подожди меня! Подождите, я с вами! Принцесса! Принцесса? Майкл, что нам делать?
За ними! Эй, ты! Стой! А? Узнаю голос. А, ты! Хочешь меня поздравить? Твое имя? Я не говорила. Ха! Ничего, между нами нет условностей. Теперь, когда у меня есть время, позволь показать тебе небесную долину. Ты тоже взял его у Фетеля? Фетель? А кто это? Не притворяйся, что не знаешь! Я тебя не понимаю. Хватит! Тогда у кого ты взял? Зерно хаоса. Зерно хаоса? Это еда такая? Ты! Прекрати нас обманывать! Эй! Не ссорься из-за чужой лжи. А? Ты тоже хочешь меня поздравить? Твое имя... не помню. Но к чему нам условности? Вот пустобрех! Майкл? Он не врет. Сомневаюсь, что он знает о зерне хаоса. Что? Джин, ты согласен? Ага. Если ты говорил не о силе хаоса, то что за особые умения? Умения? А, чтение ветра. Чтение ветра? Это ты делал? Да, раз уж ты спрашиваешь, что скажу. Меня называют парнем с крыльями ветра. Парнем с крыльями ветра? Озвучено компанией Trend Media Service в 2018 году.